Ребят, в следующий раз обязательно. Просто время есть, а денег нет. Все услышим, не имей в виду. В следующий раз не избавишься. Ребят, который раз объявляю эту историю, уже, к сожалению, не только Цоя не был из состава группы «Кино», но и барабанщика Георгия Гурьянова, который ушел из жизни в 2013 году. И наш барабанщик в честь этого великого человека играет несколько песен иногда на концерте стоя, как это делал Густав.